как думают великие люди или как думают успешные люди. Все зависит от образа мышления. Потому что если мы не научимся думать, мы никогда не сможем мыслить стратегически. Чтобы мыслить стратегически, надо вообще научиться думать. А почему мы сначала должны научиться думать не как мы думали, а как думают великие люди и успешные люди? Если мы уловим этот урок для себя, как они думают, если мы начнем думать как они, тогда легче будет нам перейти на стратегическое мышление. Составляющие стратегического мышления. Что входит в термин стратегического мышления? Что туда входит? Когда мы говорим о стратегическом мышлении, что подразумеваемся? Если я хочу иметь стратегическое мышление, что имеется в виду? О чем я должен думать? Составляющие стратегического мышления и планирования. Потому что эти составляющие, которые я вам дам сегодня, имеют отношение не только к мышлению, но и планированию стратегическому. Нет стратегического мышления или планирования без визуализации и креативности. То есть, стратегическое мышление подразумевается. Оно имеет в себе или включает в себя креативного мышления, а также стратегическое мышление и планирование включает в себя также визуализации. Визуализации. Что такое визуализация? Это значит, человек, который стратегически мыслит или планирует стратегически, он постоянно визуализирует. Он постоянно представляет себе, строит образы постоянно. Слово визуализация обозначает способность видеть схему или воображать, воображение, воображать в уме своем. Стратегически мыслящий человек, он постоянно воображает. Почему нужно ему воображение? Для чего? Воображение нужно для того, чтобы увидеть будущее. Визуализация всегда связана с будущим. В основном мы думаем о прошлом, о прошедшем. Но великие люди не думают слишком много о прошлом, потому что его уже нельзя изменить. Они думают в основном визуализацией. Они думают постоянно о будущем, о будущем, о будущем, о будущем, о предстоящем. Поэтому они воображают. Причем не просто видеть и мечтами видеть, а видеть детали, как я это буду делать. Потому что эта визуализация потом способствует детальному анализу. То есть я вижу для того, чтобы детально его нарисовать. Это то же самое, как архитекторы работают. Они, отстроят какое-то здание, они видят в голове, у себя видят. И потом то, что они видят, они превращают в чертеж. И чертежи делают, а потом это становится проект. А потом на этом проекте уже строят само здание. То же самое, вот для чего нужна визуализация. Визуализация нужна, чтобы я мог видеть то, что буду потом строить реальность. Из этого потом созидаю реальности. Визуализация позволяет и помогает креативности. Потому что когда ты сможешь себя представить и видеть, тогда легче будет креативизм создавать, созидать. Воображение помогает созиданию. Воображение приводит к созиданию. Люди, которые стратегически мыслят, постоянно мечтают. Они постоянно в воображении. И они постоянно озадачены, чтобы придумывать какие-то новые вещи, новые идеи, новые дела. Они не живут в прошлом, они думают постоянно, как что-то другое новое придумывать. Если вы хотите стать стратегическим человеком или стратегически мыслящим человеком, то вам неизбежно надо практиковать это. Надо постоянно. Нельзя ходить пустыми головами. Нельзя просто жить в зоне отдыхаю. Умом нельзя отдыхать, головой нельзя отдыхать. Не надо отправить свой мозг в отпуск. Отправьте его в отпуск, потом, ой-ой-ой. Можно такой отпуск длительный получиться у вас, что не дай Бог. Поэтому надо постоянно заняться мозгами, визуализацией и креативности. Следующая составляющая – стратегическое мышление. Если вы хотите мыслить и стать стратегическим человеком, то обязательное условие, обязательный пункт – это тот, что стратегически мыслящие люди постоянно в процессе поиска новых знаний. Новых знаний.
Почему они ищут новые знания? Потому что при багаже нового знания или при изобилии новых знаний, они тогда смогут больше, как рыба в воде, они смогут придумывать более оригинальные мысли и придумывать более оригинальные решения. То есть стратегические люди – это люди, которые одержимы самообучением. Они себя толкают учиться. Они занимаются собой с утра до вечера. Приобретают новые и свежие знания. В них очень сильно действует Дух Совета. Их не надо толкать, им не надо дать задание, им не надо, чтобы кто-то им говорил. Они сами толкают себе, они в поиске. Именно слово «поиск». Некоторые из нас после того, как закончили школу, о Боже, спаси, мы убегаем книг десятой дорогой. Такие люди никак не могут стать стратегическими мыслящими людьми. Кто-то думает, что он закончил институт, и после института уже все свое сделал. Уже расстался с образованием. А я вам хочу сказать, человек, который не занимается самообразованием, это то же самое, что он неграмотный. Человек, который не занимается саморазвитием постоянно, он не образованный. Это то же самое, что он неграмотный человек. Потому что грамотность не в дипломе заключается, а грамотность заключается в постоянном поиске знаний. Вот это то, что определяет вашу грамотность. Стратегически мыслящие люди понимают, что если они хотят создать что-то новое, они могут создавать только на основании того старого, которое у кого-то уже было придумано. У кого-то уже было придумано. Если ты перестал искать знания, останавливайся в своих знаниях, значит, ты идешь назад. Почему? Потому что жизнь идет вперед. Если жизнь идет вперед, а ты остановился, значит, скоро очнется аж в 15 веке нашей эры. Вроде бы ты еще в нашей эре, но тебя уже отбросили куда-то назад подальше. То есть остановиться в знании, значит остановиться в развитии. Остановиться в познании, значит остановиться в развитии. Мы говорим о стратегах, о стратегически мыслящие люди. Они не просто ищут знания, как все. Стратеги не ищут знания, как обыкновенные люди. Они ищут знания по своему оригиналу. Стратеги ищут знания, потому что им нужно постоянно созидать, креативные люди. Стратегии – это люди поиска креативности. И чтобы созидать новое, чтобы создать что-то новое, чтобы созидать и чтобы лучше видеть, вообразить и реализовывать воображение их, они постоянно ищут знания. Чтобы создавать себе постоянно новые воображения. Допустим, если у вас нет знаний, идей, воображения новые, это потому что нет знаний или не хватает знаний. Поэтому они постоянно ищут знания новые, чтобы создавать себе новые воображения. И чтобы потом с этим воображением создавать новые креативности. И прогресс и так далее. Все это в это входит. И быстрее, и лучше, все это в этом входит. Третий пункт, третий составляющий стратегического мышления. Стратегически мыслящие люди, эксперты по не максимизированию людей, а эксперты по содействию ресурсов и потенциал других людей. Задействие. Это специалисты, эксперты по задействованию ресурсов других людей, по применению знаний других людей, интеллектов других людей, ресурсов других людей, возможностей других людей. Они специалисты по привлечению и задействию ресурсов других людей для поставленной задачи, которую они себе поставили. Итак, если вы хотите стать стратегически мыслящими людьми, вы должны принять для себя решение, раз и навсегда, быть экспертом, стать мастером по использованию, по задействию, по применению всех ресурсов людей, которые окружают вас. И это один фактор, который определит, насколько великим вы будете в жизни. Если вы даже гений, вы самый умный человек на свете, но если вы не научитесь задействовать и использовать и применять ресурсы других людей, вы будете очень ограниченным человеком. Ваш успех будет ограниченный успех. Допустим,
Собственно, пример. Люди постоянно удивляются, как это так, вы так быстро пишете эти все книги. А очень просто. Я задействую людей. Нахожу одного редактора, стенографиста, другой, который проверяет, и это все становится командой. Я им говорю одной идеей, второй идеей, одну проповедь, другой. Мы все вместе делаем комплекс работы. А кто-то набирает, а кто-то компьютеры заводит. Если я бы сам ждал, чтобы это все сделать, я бы писал одну книгу в год только. Но потому что я задействую людей, которые вокруг меня, я мог иметь результат. И все великие люди должны уметь это делать. Причем я не имею в виду сейчас, что пользоваться другими людьми. И я даже не имею в виду, что надо брать людей на работу. Я вообще имею в виду как факт. Умение знать, что у других есть какие-то ресурсы, и этот ресурс должен работать над поставленной задачей. И умело подойти к этому так, чтобы люди не почувствовали, что вы хотите их использовать, а чтобы они обрадовались, что вы даете им возможности. Чтобы люди, наоборот, обрадовались, что они могли что-то делать вместе с вами. Найти сильных людей, которые такие же сильные, чтобы задействовать. Мы взращиваем людей. Мы создаем людей, мы поднимаем людей, из них делаем людьми. А потом эти люди свои ресурсы добровольно приносят. Слово «стратегия» вообще это военные термины. Какие были стратегии, великие стратегии, полководцы? Вот слово «стратег» это то же самое слово, как полководец, как Наполеон. Вот эти были великие стратегии. Представьте себе, что Наполеон будет нанимать кого-то, армию, чужую. Его убьют на следующий день, пока он спит. Они так не могут себе позволить такой роскошь. Они создавали своих генералитетов. Они создавали своих генералов. Они создавали своих помощников. Они находили в них ресурсы, таланты. Они находили в этих всех людей, которые вокруг них, и создавали из них помощников себе. Ваш успех всегда будет ограничен. Ваши способности, насколько вы сможете использовать время других людей, времени других людей, деньги других людей, ресурсы других людей, возможности других людей. Вот насколько вы сможете искусно это все распоряжаться, настолько будет величина вашего успеха. Начните воспитывать и в себе этой способности, искусство, чтобы люди доверяли вам, и чтобы поднимать команды. И чтобы с этой командой вы смогли изменить свой мир. Стратегически мыслящие люди – это люди щепетильные, детальные и скрупулезные. Это люди, которые специалисты по планированию и по обращению к мелочам. Они планируют все детально до мелочей. Все планируют. Свой день, свою неделю, план на день, на неделю, на месяц, на полгода, на год, на 10 лет, 5 лет. То есть они расчетливые люди. Расчетливые. Все просчитывают. Все просчитывают наперед. Следующее. Стратегии никогда не исходят из того положения, где они находятся, чтобы решить задачи. Они всегда, когда идут к решению вопроса, они всегда исходят с объема вопроса, проблемы. Исходят с самой проблемы. С объемом поставленной задачи, с учетом того, что у них есть. Если ты будешь смотреть с точки зрения твоих сегодняшних позиций, возможностей и положений, у тебя будет только одни тупики. Ничего не выходит. Ты даже не поймешь, как ты вообще... Ты просто будешь видеть проблемы. Но если ты сначала будешь стартоваться с самой проблемой, самой задачей, что у меня есть? У меня время есть за год. Я хочу это решить за год. Тогда возьми, сколько дней у меня есть в году? У меня 365 дней. Тут же этим шагом, то, что вы начали оттуда, вы уменьшили объем работы. Уже не так страшно. Это уже не так страшно. Уже, слава Богу. А потом можно подумать, что у меня еще есть. И какие еще ресурсы. И человек может говорить, так, если есть люди, еще лучше. Если у меня есть 2 помощника, допустим, я и 2 человека на 3, уже не так страшно. Тогда надо посмотреть еще какие-то ресурсы, которые у меня есть. Надо подумать, где мне тогда людей находить. Просто где находить этих людей. Есть у меня разные направления, тематики, темы.
Мы разбиваем это никогда нельзя стартовать. И думать из своей позиции возможности или нет возможности. Надо постоянно просто говорить, все, задачу надо решить. Исходя из того, что вот такой объем задачи надо решить. Теперь начинаем потом думать вокруг этого, как его решить. Следующее, что делают стратегии, как они мыслят. Стратегии не делают ни шагу, пока они не соберут все информации, которые можно только собрать. Это отличается от поиска. До того мы говорили, они в постоянном поиске. Но сейчас это совсем другое. Они создают для себя депо, информационный депо, банк, информационный банк. Они ничего не делают, пока они не соберут всю информацию, которая только есть вообще, прежде чем начинать вообще поиск. Они хотят что-то делать, собирают всю информацию, а потом только начинают делать. Они узнают все о теме, прежде чем приступить к делу. Они узнают все о теме, прежде чем приступить к задаче, к решению. Следующее. Стратегически мыслящие люди всегда ищут проблемы. Они всегда ищут подводные камни, ищут проблемы. Не ищут в настоящее время, а наперед. Выявляют. Они хотят предвидеть подводные камни, преграды. Они всегда предусматривают все за и против, но больше против. Они всегда ищут, какие там могут быть подводные камни, какие могут быть проблемы. Даже если нет видимых проблем, они предполагают себе в голове. Это как военные люди. Когда ты идешь на войну, ты должен подумать, как враг поступит. А если он вот так поступит, такой вариант. А если он вот так сделает, а если он так сделает. Но стратегии, они не только во время войны так действуют. Они каждые свои шаги вот так продумывают все. До мелочи, детально. Все варианты. Они не только придумывают, какие проблемы. Они придумывают также ответы, решения, пути обхода. Если это так выйдет, мы так избежим. Если это так выйдет, мы вот так пойдем. Я даже проповеди свои так готовлю. Готовлю одну проповедь, я начинаю представлять себе, хорошо, в зале находится критик. А в зале находится тот ненавидит, который меня вообще ненавидит. В зале, допустим, кто-то меня не воспринимает. А, допустим, кто-то имеет другую информацию, противоположную. А кто-то, допустим, баптист. А кто-то, допустим, консерватор. А кто-то, допустим, вообще атеист. И почему я разъясняю со всех сторон, использую разные подходы именно по этой причине. Чтобы до любого дошло. И чтобы переубедить, я всегда предполагаю, что противники у меня сидят. Чтобы найти ответ для любого противника. И это все так надо делать. И поэтому я всегда говорю, если я начинал какой-то проект, до того, как я о нем заявил, как только что мысли ко мне приходят на ум, так оно и выходит с моего уста. Тут же я мыслю вслух. Но как только что эта мысль приходит, параллельно я не позволяю себе даже думать до конца, пока я не нахожу проблемы, какие могут быть. И как все равно обойти и победить эту проблему и говорить об этом. Я использую этот фактор. Следующее, заставляющее стратегического мышления. Как мыслят стратегически мыслящие люди? Стратегически мыслящие люди всегда ищут лучшие пути, как этот вопрос решить. Они находят один путь, они постоянно критикуют себя. Они постоянно критикуют себя, критикуют свое решение, критикуют самокритичные. С целью, чтобы найти лучшие пути и лучшие способы решения вопроса. Следующее. Стратегически мыслящие люди всегда имеют 2-3 запасные варианты. Следующее. Стратег не допускает вариантов поражения. Стратеги не хотят. Они находят, они ищут способы, чтобы по-любому выиграть. По-любому одержать победу. По-любому выиграть победителем. Они не позволяют себе роскоши. Даже думать, может что-то не получится. То есть у них нет такого понятия, что не получилось. Или не выйдет. То есть нет для них невозможного. Они исключили из своих мышлений вопросов невозможно, не получится. Они исключают полностью этого варианта. Потому что они всегда доводят все их дело до конца. Все доводят до конца. Следующее. Стратегии по-настоящему умеют прибежать к советам других людей. Они очень часто используют мозговой штурм.
Они постоянно создают условия мозгового штурма для того, чтобы выявить и получить самые лучшие идеи всех людей присутствующих. Следующее. Стратегически мыслящие люди не пренебрегают процессами. Процесс. Они ставят цели, они идут на будущее, но при этом не забивают за процесс. Процесс производства. Для них важно процесс производства. Следующее. Стратегически мыслящие люди стараются во всем быть реалистами. Создать себе условия, подготовить почву. Я ищу доказательства реальные, которые мне 1 + 1 покажут, что это 2. И которые пошагово могу проследить. Пошагово, что я это сделаю. То есть они не живут воздухом. Они не живут абстракциями. Они очень реалистичны. И некоторые из нас мы думаем, что это же вера. Я по вере, я знаю, что Бог мне это сделает. Я вера. Но вера не исключает реальности. Поэтому Иисус сказал, если кто хочет идти на войну, пускай просчитает сначала его силы, прежде чем еще. То есть надо уметь реальным быть. И стратегии, они реалисты. Они должны увидеть все до конца. Если они не увидят все до конца, они не верят в это все. Но я верю, я знаю, что-то будет. Это все ерунда. Они тебя пошлют подальше. Они реалистичные люди. При этом, что они делают? Стратегически мыслящие люди любят такую практику. Что они любят? Они любят сделать большего плана, чем ту цель, которую они хотят достичь. Они постоянно завышают планки, запасами берут. Они могут сказать меньше цифру, но они сделают больше. Они могут поставить меньше задачу, но они сделают большего, который обеспечит эту задачу еще и больше. Мы должны стать такими людьми с вами, таковыми людьми. Следующий пункт. Если вы хотите стать стратегически мыслящим человеком, вам нужно научиться параллельно молиться в духе. И параллельно во время этой молитвы в духе думать умом. Одновременно молиться, особенно на языках. И во время этой молитвы придумывать что-то новое всегда, параллельно. Эти 2 вещи надо научиться делать. А потом еще и добавить 1 пункт к этому. Взять ручку и бумагу и писать то, что ты придумал. По пунктам. Следующий пункт. Стратегии – это инноваторы. Это значит, что они постоянно обеспокоены новыми какими-то проектами. Им скучно жить обыденно, на достигнутом. Они не могут. Они постоянно придумывают, они должны жить новыми. Они создают новое постоянно. Они инноваторы. Это изобретатели. Стратегически мыслящие люди, они постоянно изобретают что-то в уме, в голове. Инноваторы постоянно ищут, как создавать что-то новое из уже существующего. Они недовольны старыми, то, что есть. Они постоянно придумывают новое. Они имеют креативное мышление, на то они и стратегии.